В СУ перебрасывают туда резервы, приходят постоянно. Но делать им это все сложнее и сложнее. Ребята пойдут жестко в контрнаступ. Но если мы восстанавливаем отечество, то это начинается уже война. Но война с Соединенными Штатами Америки, которые вторглись на нашу территорию, на территорию Советского Союза. Я не думаю, что Российская Федерация готова сегодня, народ, прямо вот взять Львов, Лет через десять будет готов. Сейчас пока нет. И в комплектации также два подголовника. Больше нету ничего. Самі пропагандисти і наші вороги стверджують, що Збройні Сили України постійно перекидають свої резерви на саме Курський напрямок, і це дуже цікаво і дуже важливо. Адже ми вже тисячі разів чули про те, як наша армія закінчилася. Немає резервів, немає військових, всі розбіглися, аж раптом у нас з'явилися резерви. Ми що їх друкуємо на 3 d принтері і це при тому, що а самим росіянам створювати якісь операції, проводити якісь наступи стає дедалі важче. Плацтар. Звужується, ну і власне виникає питання: а що далі буде відбуватися на курському напрямку? Ви ж пам'ятаєте, що це не секрет, російське командування давало наказ до 20 січня, тобто до інавгурації Дональда Трампа, витиснути українські сили з території Російської Федерації, але результат відомий вже. Просто сейчас. То сдаётся россиянам, доводится смириться с что або они обмінюють наші территории на їхні, або ну что, лишаємось у Курську. А подтверждается ли информация о том, что Зеленский дал распоряжение сирському продолжать наступление в Курской области и тот перебрасывает в суджу последние свои резервы? Ну, действительно, данные о том, что ВСУ перебрасывают туда резервы, приходят постоянно, но делать им это все сложнее и сложнее, потому что единственная дорога, которая сейчас соединяет э, Суджанский гарнизон с Сумской областью Украины, откуда в основном поступает подкрепление, она находится под нашим огневым контролем, то есть парни работают, наши операторы БПЛА работают, артиллерия работает, и э, все сложнее и сложнее э, туда подвозить им э, и резервы, и боеприпасы. Поэтому работают наши ребята над сужением э, этого плацдарма, э, причем достаточно серьезно сузился с начала августа, с начала вторжения, уже более чем в два раза. И это сужение э, еще дальше происходит. И э, я надеюсь, что в ближайшее время наши бойцы закончат окружение сужданского гарнизона. Хоча ні, забувайте все, що було до цього, виявляється, все ж таки до 20 січня вони планують таки піти у свій контрнаступ. Самі СВОшники розповідають про те, як вони трошечки откатілись. і це чудово, коли він відкочуються вглиб в тил російської території. Звісно, на Курському напрямку скопечено чимале угрупування російських військових злочинців, але до цього їм якось не дуже вдавалося повернути свої території. Але ну що, до 20-го все ще є час. І вони впевнені, що рівно через той карман, а це ну що Сумська область. Як заходили збройні сили України, так їх і будуть звідти вичавлювати. А я би нагадала тут слова інших російських пропагандистів, які стверджують, що операція на курському напрямку вона лише відволікає російських військових. А насправді сюрпризу треба чекати саме їм. Сьогодні пообщався з хлопцями, хто на СВО. Ну, они сейчас откатились немножко с линии боевого соприкосновения, ну, на связи, в общем. Я задал вопрос, потому что я вижу в пабликах в различных крупные блогеры прогнозируют следующий вариант развития событий, что, скорее всего, в аккурат как раз-таки вот к 20 числам наша группировка, находящаяся в Курской области, а пацаны говорят, с кем я разговаривал, она наращивается сейчас, там и так 60 тысяч человек, то есть ее наращивают еще военной техникой новыми, новыми людьми. Вроде, вроде бы как такое возможно, возможно, очень даже возможный сценарий развития событий, что ребята пойдут жестко в контрнаступ, выдают все остатки этих недобитышей, пойдут их гнать дальше. То есть, через тот самый карман, через который вы СУшники туда зашли в Курскую область через него и пойдут в самое крупное контрнаступление своего. Представляете, да, какое это будет, какое это будет фиаско для Зеленского, если это получится реализовать? Но об этом говорит много, я говорю еще раз, многие крупные блогеры об этом говорят, как самый возможный сценарий предстоящих там 10 дней, да, и также вот ребята говорят, что группировка наращивается, естественно, им особо не докладывают, какие планы будут, но в целом такое видно, что новые люди прибывают. Курскую область. Было бы просто шикарно. Представляете, для Зеленского самая его гениальная перемога за, за, все, за все СВО превратиться в самую ужасную израду. И для всего Запада в том числе. Прикиньте, Трампа инаугурируют, а наши через, погнали через эту дырку, в которую они в Курском всех вырезали там и пошли в контрнаступ. Сумы и там дальше. да, И по флангам все хорошо. И Трамп как раз и, и, и инаугурации свои занимается. Ну это прям песня, я не знаю. Если им получится такое рисовать, это же бы это лучшее, что может быть. Ладно, мои дорогие, не знаю, э, насколько можно этой информации доверять, но как вариант, я думаю, было бы красиво. Не просто выдавить их оттуда, а еще и через эту самую дырку погнать их э, так далеко, как глаза глядят. Будем поглядять, ну і тільки зараз. Остаточно і на 100% росіянам все стало зрозуміло все очевидно і прозоро як божий день. Сьогоднішня війна, яку Розпочала сама Російська Федерація. Виявляється, Сполучені Штати Америки готували понад 30 років. Готували заради російської ліквідації. Я дику, перепрошую, слухайте. А ви коли розповідали про захоплення Києва, взяття Миколаєва? Адіса наш? Коли ви 24 лютого йшли своїми колонами? Чорт забирай американців! Не було це було ваше рішення, і всі бачили промову Путіна. Аж раптом це все наробила Америка. Я не можу пережити цю тупість. Але що говорять пропагандисти? Що зараз в Україні йде вітчизняна війна? Нам не дуже подобається ця назва, але так і є. Це справді війна, де дуже гостро стоїть питання: хто ми, де ми будемо, виживемо, збережемося ми як нація чи ні. Тому, якщо пропагандисти хочуть назвати це вітчизняною, хай так і буде. Але далі моя улюблена частина. Як це так? Це ж ми якось в якийсь момент вирішили, що Україна це не наша земля. Де ви це вирішили? Ви навпаки, це говорять. І що це і Земля і люди теж наші. Я вже знаєте без п'яти хвилин, як готуйся до того, що росіяни скажуть, що в них вітчизняна війна через те, що наші території їхні, а означає, що вони не борються із ворогами, а ведуть що? Громадянське протистояння. На Україні зараз в якійсь йде отечественна війна. Просто ми цього не признаємо, тому що ми не, ми не признаємо, що на нас напали. Потому что мы почему-то решили, что Украина это не наша земля. Хотя это и наша земля, и это наши люди. И это наш, это мы сами, это наш народ, это мы. Это не какие-то другие посторонние для нас люди. Поэтому надо просто относиться к тому, что мы единое Отечество. И ни в коем случае нельзя между собой сегодня конфликтовать. Надо брать единое. То есть менять, естественно, менять подходы. Я не говорю, что надо оставлять все то же самое, как и сейчас есть. Естественно, то, что сегодня есть, это готовилось Соединенными Штатами Америки за 30 лет под нашу ликвидацию. Почему, например, война на Украине, она не называется войной? Потому что это не война с другим государством. Это антитеррористическая операция на нашей территории, военная операция. Специальная военная операция на нашей территории. Поэтому она не называется войной. И вот это, и поэтому, когда на нас напали, да, в Курске, нам, как бы тут, мы, по сути говоря, были бы обязаны объявить войну. Но как мы объявим войну, если у нас, как бы, это наша территория, и это идет деятельность террористических организаций, по сути говоря, с формальной, законной точки зрения. Но если мы восстанавливаем Отечество, то это начинается уже война. Но война с Соединенными Штатами Америки, которые вторглись на нашу территорию, на территорию Советского Союза, которая незаконно была отторгнута. Вот сейчас мы пока не готовы признать, что это отторгнута территория незаконно. Поэтому мы делаем вид, как, бы, как будто бы воюем с Украиной. И поэтому нам удается навязывать, что вот эти люди, которые к нам приезжают с территории Советского Союза, это мигранты. Но на самом деле я уверен, что в ближайшее время, в ближайший, может быть, даже год, эта ситуация изменится. Мы будем восстанавливать Отечество, потому что по-другому нам не выжить. А й не перевелися Арестовичі на Росії. На питання того, чим же закінчиться СВО Росіяни гордо й впевнено стверджують, що перемогою над сполученими штатами Америки до речі, перемогти в цій війні, як ви розумієте, простіше простого, тому що Америка в цій війні не бере участі, нічого не витрачає і нічого не втрачає. Тож ви можете, хоч сьогодні, вже забрати своїх військових, свою техніку і оголошувати перемогу над усім світом. Але далі найцікавіше. Вони все ще. в такие мантры перебывают и марят нашими территориями. И даже перерасчитывают, какие территории уже созрели, чтобы быть областями Российской Федерации. Он говорит про Херсон и Запорожье, и тут хочется сказать, вы что, реально упоротые? Вы же уже это записали себе в Конституцию? Или вы снова перечеркнете и запишете? Вы с таким же успехом можете и Киев записать. Киев так созрел, так созрел. Пишите, хоть с великой, хоть с маленькой ей Далее идут території країн Балтії, які теж, звісно, ну, одразу от за За Курахови там же короткий вихід до Литви, Латвії і Естонії. Ну і звісно, нікуди неможливо подітися від Одеси і Харкова. То вообще, Одеса в котлі, Харка в котлі, все без п'яті мінут Росія, то це перемога вже і над Америкою, і над Україною. Я ще раз повторюю: ви можете вже все записати до себе до території Російської Федерації. Результат цієї війни вам не змінити. Так закончити свого. оно закончится победой над Америкой. Соответственно, исходя из победы над Америкой, мы автоматически возвращаемся в права. Право – это не значит обязанность. Границ 1945 -го года. Дальше мы смотрим, а какие территории созрели для того, чтобы быть непосредственно областями Российской Федерации. Не, не контролируемыми территориями, а областями Российской Федерации. И очевидно, что созрели те территории, как вот, допустим, Херсон-Запорожье. Там даже референдумы провели у людей, что, на котором они сказали, да, мы созрели быть в составе Российской Федерации. Точно так очевидно будет и с этими территориями. Я думаю, что все прибалтийские территории вполне созрели. Я думаю, что ну, это как бы объективный фактор. Украинские часть из них, как минимум, да, созрела там Одесса, например, Харьков. То есть мы можем брать все, но по внутренним соображениям мы все брать не будем. А будем брать по частям свое. Это свое, поэтому можем все брать. Но будем брать свое по частям, в силу внутреннего консенсуса непосредственно в Российской Федерации. Потому что Российская Федерация не готова к некоторым частям. Я не думаю, что Российская Федерация готова сегодня, народ, прямо вот взять Львов. Лет через 10 будет готов, сейчас пока нет. Ну і нарешті, нарешті СВОшникам, та й в цілому, росіянам є за що помирати. Це ж ми так з вами в 22, другому, в 23-му та й в 24 му сміялися над тим, як росіяни своїх же родичів, близьких, чоловіків, синів обмінюють на ладу, та що вони отримують гробові. Але так як виглядала та стара лада, господи, не за як си можна помирати. Але зараз росіянам показали обзор на. Нову ніву, у которой наконец-то, появились суттєві зміни. Мова йде про надфарники. Увага! І противотуманку. Ви уявляєте собі цю революцію в автопромі, цей стрибок в космос, який зробили російські виробники. Ну тобто, вони нічого не зробили, але тим не менше. Ось що таке. Конкуренція набагато краща, ніж те, що було раніше. Тож, тепер от за І і не соромно навіть покласти своє життя в українському ґрунті. Так ну що, наконец на Ніві з'явилися зміни перед вами Нива 4 х 4 трьохдверний в комплектації Престиж 24. четыре. Появились новые надфарники білий. Да, також появились повторители на крыльях, і також в автомобілі. светодиодные противотуманки, да, для Лады это, конечно, что-то нереальное. Светодиодная балка на крыше появилась, она была до этого галогеновая, теперь выглядит вот так вот, светодиодная. По боковой части, в принципе, изменений нету, те же накладки на крылья, накладки на пороге. Задний бампер тоже у престиж комплектации свой, да, оффроу, так сказать. И давайте посмотрим, что в салоне на автомобиле поменялось. Замок зажигания неизменный, классические переключатели. Смотрите, сиденье без регулировок, два стеклоподъемника, два подогрева, рециркуляция воздуха, кондиционер, кнопка светодиодной балки на крыше, ну и в принципе все, даже нету магнитолы. Есть передние противотуманки, задние противотуманки и в комплектации также два подголовника. Больше нету ничего. Цена на автомобиль составляет Мільйон 540 сорок тисяч рублей. Ціна не окончательна. Ви знаєте мене, я би розказувала і розказувала годинами, показувала все, що відбувається за парібрікам. Але і вам, і мені час відпочивати. Ну а мені збирати нове. Щоб ви не сумнівалися, кожен наступний випуск звісно буде ще цікавіше. Тож під завершення цього не забувайте лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Лайф. Прокоментувати, почути і побачене. Ну і, звісно, задонатити, нам позашляховик для 67-ї окремої механізованої бригади маємо підтримати наших артилерістів. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!